Уже несколько лет мы являемся официальными представителем голландского производителя «Принц». Это самое лучшее, самое надежное оборудование, которое есть на текущий момент. Она выпускает, эта компания, оборудование, в том числе комплекты для моторов с непосредственным впрыском, которые у нас нарекли шестым поколением с впрыском жидкого газа, используя штатную бензиновую фросунку непосредственно в камеру сгорания. Также у них есть традиционные комплекты для переоборудования автомобилей. Это все доступно на нашем сервисе. При условии правильно подобранного оборудования... И э, при условии, то, что она правильно, грамотно установлена и настроена, э, владелец автомобиля, в принципе, вообще не не имеет э, никаких э, замечаний по поводу его работы. То есть он работает точно так же, как на бензине. Э, человек не, не замечает, на чем он работает, моментов перехода э, и так далее. Оно работает полностью в автоматическом режиме. Оно всегда заводится на бензине. Если э, машина холодная, она прогревается до определенной температуры, автоматически переключается на газ. Существует также у нас и э, более бюджетное оборудование для более бюджетных автомобилей, которое позволяет еще также э, без проблем эксплуатировать автомобиль, только стоит оно дешевле. Тот же самый производитель Prince Автогаз системы NBV выпустил недавно новую линейку, которая называется Prince Silverline. Она предназначена только для 4-цилиндровых моторов. И она существенно дешевле стандартного комплекта. Это получилось благодаря использованию менее производительного редуктора и форсунок. А, так как ну, до недавнего времени в 4- и 8-цилиндровом комплекте использовался один и тот же редуктор. А, таким образом, а, получилось снизить стоимость комплекта. И для 4-цилиндровых автомобилей мы можем предложить примерно в цене около 8 тысяч гривен полностью все под ключ. Также мы являемся представителями а -а, литовской марки Тамона. Это тоже достаточно качественное оборудование, оно при этом значительно дешевле. А -а, средняя цена где-то около 5-5,5 тысяч гривен для цилиндрового автомобиля. В активе нашей компании есть Оборудование, которое мы можем устанавливать ну, практически на все автомобили, начиная от Мерседесов, Лексусов и Ягуаров до, до Ланосов и Жигулей. Любому клиенту мы можем подобрать достойное оборудование для его автомобиля, которое будет абсолютно корректно работать и не вызывать каких-то негативных эмоций.